отпускай мечту, никогда, никогда. Пусть все мимо пройдут, опустив вниз глаза. Ветер сильно подул, паруса, паруса. Ухвати за мечту, не страшна нам гроза. Наша жизнь только миг, хрупкий, тоненький лед. И она не стоит, безвозвратно идет. Как же жить без мечты, утопая в мирском? Что оставишь нам ты, тем, кто будет потом? Неужели потоп или чернь, пустоту? Ты подумай о том, как оставить мечту.